в Дніпропетровське. Ось таке! — І немножечко торнадо. Все горнуло, оте все. Вітер отакий, там три хвилини воно було і все, більше не було. І залишилося все, ну, без нічого залишилося. Воно як закрутило, не встигали, вікна я не встигала закривати. Я хотя бы думала, сквозняка не было. Такого никогда не было. Ну, ливень был, там несло, там все такое. ну никогда такого не было. Это с соседней улицы. С крыши. С крыши принесло прям сюда. У меня бочка стояла с мусором. Ее нету. Вообще. Стол у сестры тоже и во дворе стоял. стоял. Тоже его вообще ну, даже нету, не нашли. Ну, из Днепра даже рыбу выбрасывала ну вы на липо, трассу. Выдели, собирали мешками. мешками рыбу собирали вчера. Ходили, да. Но Там возле Днепра выделили. даже деревья прям с асфальта повырывал. Та просто так по асфальту собрал. А вы в доме были? Я была вообще на работе. Я Дети была... дома. Вы дома были? Да. Дверь вырвала и кусок шифера стекло ударился. Вообще нету ничего живого машина трактор вообще не наш государственный это не наш трактор дом накрыть нечем что делать и как дальше слов нет просто все сыпется, мама родная, окна летят. Я говорю, господи, я не поняла вообще. Я говорю, мы живые хоть будем. Я думала, весь дом рухнет. Это самое страшное, что было в моей жизни. Это вообще. Все, посмотрите, все, видите. 20 лет я жила здесь, питалась только этим, что я получила. Посмотрите, тысяча пенсия. Теперь чем жить? Не переживай. Слышала? Угу. Все нормально. Не переживай. Прорвемся. Мама. 70 деревьев. Все полили. Ни одного дерева не осталось. Вы представляете, девочки, это вообще. Вот яблони, груши, все, сливы, абрикосы. Представляете, все с корнями. Посмотрите, вот просто вот посмотрите, какое дерево. Это же с ума сойти, да? Это какая сила должна быть, а? А не, ну вот я, ну тут немного, вот стулья они наши, да, вот это, дверь это наша, вы с лункой, ее вырвала почему-то. Вот эти вот вещи тоже, я не знаю. И вот там еще шваляются с той стороны вещи. Вот. Искать хозяев бесполезно, потому что мы не знаем даже с какой стороны их принесло. Абрикосы мы не можем найти. Большое дерево, я не знаю, даже где но Мы рядом спросили, ни у кого его нету. Где что, мы не знаем. Порвала провода, и опоры поваляла. Погубило. Думаете, сколько времени уйдет, чтобы людям все Ну, кто его знает. Восстанавливаем, а как скоро? Может быть, день-два, может быть, и больше. Ну, постараемся побыстрее. Ну, вот и надо. Все летало. Камни летали, шифры, рыба. На дороге разлеталась вся рыба, а люди собирали их мешками и текали. Ну, собирали себе рыбу. Вихрь ушел диаметром до 100 метров прошел по полю и в определенных прошел через поле, вырвала кукурузу полосой где-то 100 метров ширина. Ушел в сторону Днепропетровска, Даль, дальнейшую судьбу просто не На сегодняшний день мы создали комиссию, вместе с комиссией вышли, обследовали все жилые дома, которые пострадали. пострадала три улицы практически, но особенно сильно пострадала на Днепрянская и Новая улица. И по всему сельскому совету Пострадало где-то 30 домов, которые серьезно пострадали. Ну, полностью разрушенных домов нету. Есть только частично разрушенные. Стены там немножко упали. И есть дома, которые вообще стоят без крыши, совсем унесло. Если посчитать ту сумму, которую необходимо, примерно, что наша комиссия определила, без... Стоимость работы, я думаю, что это будет ну, до полумиллиона гривен. Сельский бюджет не в состоянии выплатить такую компенсацию. На три часа в понедельник здесь назначено совещание. Комиссия будет работать в составе руководства района, в составе МЧС и компетентные органы. Будет рассмотрен этот вопрос о дальнейшей оценке нанесенного ущерба и компенсации населению.